Полет в небеса и падение в пропасть. Движение, свобода и сердце в груди. О, как, черт возьми, эти чувства похожи, когда ты не знаешь, что ждет впереди. Так легок полет, но насколько сложнее, чем, зная весь мир, на равнине стоять. Ты любишь, надеешься, летаешь, не веришь. Ты хочешь взлететь, но боишься упасть. Не стать снова им, а вот это опасно. Но как нужен спутник на этом пути? Лечу или падаю? Черт, как прекрасно не знать, что ждет тебя впереди. Спасибо.